Добрый день всем нашим подписчикам. Нас многие просят подписчики рассказать про наших домашних кошечек, показать домашних кошечек. Вот у нас появилась свободная такая минутка. Мы решили снять для вас и показать. Спасибо, что вы интересуетесь, что вы спрашиваете, пишете, сочувствуете, помогаете. Я вам всем-всем очень благодарна. Вот на стульчике спит наша маркиза. Она у нас 2010 года. Ей порвались сильно собаки в ультерье. Я не знаю, мужчина какой-то шел, и он успел отбить его от собаки. Она долго мучилась, мы ее лечили, лапа в нее ведернута. Но все, слава Богу, зажило, мы стерилизовали. Это наша кошечка, вот Она два года назад, даже не два-полтора, мы нашли ее случайно в трубе в дырке маленьким котенком. дикое такое, я была прямо к рукам не шла. Мы туда в дырку ставили кушать, потом у нее загноились глаза, и мы очень долго подбирали много капель, мазей. Она уже стала идти к рукам, но мы спасли глаза. Мы покажем видео, какая она была. Это наша Маня, она у нас 2009 года. Это у нее хроническая почечная недостаточность, так же, как и у Маркизы. Э, наша Манушка, к сожалению, ушла от нас, покинула нас. А Маню мы лечим уже скоро год. Вот вчера сдали, позавчера сдавали анализы, сказали, что анализы пришли почти в норму. Значит, лечение ей помогает. Но надо поддерживать и кормом, и препаратами, которые мы постоянно покупаем. Это очень дорогое лечение, очень дорогое кормление. Но, как говорят, жизнь дороже. Это наша кошечка. Мы ее подобрали два года назад. Ее облили кислотой. Мы вам покажем, какая она была. Она старенькая. Мы ее тоже стерилизовали бо не знали, или она стерилизована, или нет. И долго тоже лечили, ее носили к врачу. Она сейчас у нас уже два года дома. Удалили ей зубы, потому что нагноение было сильное, она не могла кушать. И вот она уже в нас. Она выйдет, очень редко выходит на улицу. Там посидит в травке, кустике и наверх домой. И спит, постоянно спит. Вот такие, это часть наших кошек. Остальные еще тоже покажем вам. Спасибо вам всем, дорогие наши подписчики. Всем я вам очень, очень благодарна и за помощь, и за все. До свидания.